Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Сегодня, как никогда, мир нуждается в любви, терпении, мягкости и рассудительности, качествах, которые от начала мира больше всего присущи нам, женщинам. Один знаменитый полководец сказал, что сильные мужчины одерживают победу в боях и держат знамя высоко над головой только тогда, когда дома их ждут мудрые женщины. И это действительно истина, потому что в тяжелые времена мы, женщины, своей любовью к миру и своим открытым сердцем можем вдохновлять наших мужчин на милость и на мягкость. Ведь женская мудрость, как вода, может мягко загладить даже самые острые камни. История насчитывает тысячи примеров от царицы Исфирь до матери Терезы, когда женщины своей мудростью и любовью меняли весь ход истории. Об одной из таких женщин мне хотелось бы сегодня вспомнить особенно. Речь пойдет об Анне Григорьевне Достоевской, жене великого русского писателя. Ее имя не так широко известно в истории, но именно ее женская мудрость, терпение и любовь помогли Федору Михайловичу Достоевскому создать шедевры и получить мировую признательность на все века. Они были очень разными, когда познакомились. Анне едва исполнилось 22 года. Она выросла в дружной семье, окруженная заботой любящих родителей. Федор Михайлович, напротив, был немолодой по тем временам мужчина 44 лет, повидавший на своем веку нищету и каторгу, смерть первой жены и потерю горячо любимого брата. В своей книге Анна Григорьевна напишет: «Мы с мужем представляли собой людей совсем другой конструкции, другого склада, других воззрений, но всегда оставались собою, немало не вторя и не подделываясь друг к другу». Несмотря на молодость своих лет, Анне Достоевской удалось стать для великого писателя всем – издателем, банкиром, корректором, стенографисткой, женой и матерью. Она стала вести все финансовые дела мужа, причем вела их так блестяще, что Достоевскому наконец-то удалось выплатить все свои долги, а было их превеликое множество. Кроме долгов, ей пришлось столкнуться со страстным увлечением мужа игры в казино. Но, как позже напишет сам писатель, ни тени упрека или разочарования не увидел он на ее лице. Напротив, Анна Григорьевна своей мягкостью и любовью смогла изменить жизнь, здоровье и пагубные привычки своего мужа. Великий русский классик Лев Толстой был прав, когда сказал об Анне Григорьевне, что многие русские писатели чувствовали бы себя лучше, если бы у них были такие жены, как у Достоевского. Анна Григорьевна и Федор Михайлович прожили 14 долгих счастливых лет. Как бы сложилась жизнь великого писателя, если бы они не встретились, трудно угадать. Но то, что женская любовь, тепло, гармония и уважение изменили жизнь писателя, это очевидно. Сегодня, когда в мире так много зла, насилия, войн и агрессии, мы, женщины, способны служить источником вдохновения и руководства для наших мужчин. Это несложно на самом деле. Стоит только задать вопрос о том, что я лично могу сделать, чтобы принести в этот мир любовь и гармонию. И ответ непременно придет к вам. Главное – захотеть этого. Я желаю нам всем в этом успеха. Любви вам и удачи!